Итак, ребят, всем приветики, у нас вторая часть. Посмотрите, какой ветер сильный. Ужас. Вот это ветриво, ребят. Прям ураган. Ё-моё, посмотрите, что творится. Прям ураган, ребят. Примерно такой был ночью ветер, только немного сильнее. Да даже в 2 раза сильнее. Вот сказали, что это все стихнет только ближе к вечеру. А сейчас время у нас 13:40. Грубо говоря, без 22 часа дня. То есть без 22. О, солнце. Там наша звезда сейчас. Видели, да, какой ветер был? Очень сильный. Еще вовремя успел заснять. Как порыв резкий был. Короче, такая погода, ребят, у нас в Москве. Ой, не в Москве, а в деревне Борисково. Нашу деревню просто накрыла самая настоящая буря. Особенно ночью. Сейчас эта буря ушла с нашей деревни. Теперь я не знаю, куда она ушла. Там куда-то на запад. На юго-запад. Ой, господи, на юго-восток. Это опять, смотрите, порыв ветра сейчас резкий будет. Сильный порыв ветра. Видите, как сдувает. И вот, в принципе, такая вот пасмурная погода. Ой, посмотрите, что там творится. Просто везде слышен шепот деревьев. Вот насколько сильно может поддувать. В поле сейчас может даже реально ураган быть в поле. Потому что в поле там открытая местность. Поэтому там постоянно дующий такой очень сильный ветер. Там даже, наверное, сильнее, чем здесь вот. В поле дует. Да, вот там особенно дует. В общем, наша деревня сейчас все равно обпадает циклоном. Холодным. Ой, не холодным, а ветреным. Хоть дожди ушли туда. Я не знаю куда, может быть в Азию. Там за Уральские горы, может. Нет. Они... Я вот не знаю, может куда-то в Вологду, может.
ушла эта дождевая облачность. Теперь сейчас, наверное, Вологда там и Санкт-Петербург. Хотя нет, Санкт-Петербург, по-моему, вон там находится, да. Вологда вон там. В принципе, где Рыбинское водохранилище. Вот там, на севере Рыбинское. Но я думаю, что сейчас этот дождь теперь идет в Рыбинске. С этим ураганом. Там сейчас в Рыбинском водохранилище, наверное, очень огромные волны. Хотя, может, там погода спокойная. Это у нас, видите, как сегодня ветрено. Вот видите, нас лес, березовый лес просто расшатывает в разные стороны. Может, к деревьям поближе подойти, чтобы посмотреть более эффектно, как выглядит этот шторм. Вот, посмотрите. Можно даже здесь. Видите, вот березовый лес. И вот так вот деревья расшатывает в Калужской области. Сейчас не только Калужская область. Там и Москва тоже в этом циклоне, где дует ветер. По-моему, еще Орловская область там тоже. Но там, наверное, послабее дует. Вот так вот. Природа во время шторма, когда достигает 18 метров в секунду. Штормовой ветер, ребят. К вечеру порывы начнут стихать, и вот где-то примерно с 3 до 8 порывы могут... Ой, с 3 до 6 порывы может будет достигать 15 метров в секунду, а потом ветер начнет стихать. И циклон уйдет туда теперь. Сдувать теперь другие города. Сейчас, наверное, Рыбинск, наверное, уже сдувают. Там, наверное, уже дождь идет. Очень сильный. А может, этот циклон уже разрушился. Там, знаете, какая жесть. Ветер просто очень сильный. Там, особенно в поле, сейчас очень сильно дует. Видите, я успел заснять очень сильный порыв, а вот очень сильный порыв — это отдельный порыв, потому что сегодня в основном порыв будет достигать 15 метров в секунду, лишь отдельный порыв может достигать 21 метра в секунду. А так в основном сегодня 15 метров в секунду. Вот. Ладно, ребят. Увидимся, лучше не буду засорять память. Мне надо еще телефон зарядить, чтобы пойти Венеру снимать. Потому что скоро... Потому что сейчас скоро уже идти. Наблюдать Венеру. И особо памяти не хочется тратить. Да и зарядки у меня мало. И сейчас вот... Короче, вечером увидимся, будем наблюдать Венеру.